Как же подобрать усилитель в свою аудиосистему и как не попасться на маркетинговый ход продавцов? Сейчас расскажу. К примеру, мы возьмем динамик номинальной мощностью 100 Вт. Нам нужно учесть, что для нормальной игры динамика на него должно подаваться на 50-100% мощности больше, чем номинал динамика. Соответственно, нам нужно 150-200 Вт мощности, чтобы вливалось в этот динамик. Следовательно, нам нужно подобрать усилитель, который может выдавать те самые 200 Вт на один динамик. К примеру, мы хотим себе поставить две пары динамиков в свою тачку. Соответственно, мы складываем номинал одной пары динамиков. Это у нас получается 200 Вт. И нам нужен усилитель, который сможет выдать, получается, 400 Вт мощности на одну пару динамиков. Тогда можно взять двухканальный усилитель, который в 2 Ома будет выдавать 400 Вт на один канал.